К другим событиям. 20 лет лишения свободы запросила гособвинение экс-акиму мегаполиса Виктору Храпунову. В специализированном районном суде Алма-Аты прошли прения по данному делу. Прокуратура также просит лишить бывшего чиновника права занимать должности на госслужбе сроком до 7 лет, а также лишить госнаград. Анара Нуртазина узнала, когда состоится приговор и что грозит остальным фигурантам дела. Судебные разбирательства по делу экс-акима Алма-Аты Виктора Храпунова начались 2 месяца назад. Всего по делу проходят 12 человек. На скамье подсудимых 9 из них. Их обвиняют в хищении госимущества, мошенничестве, злоупотреблении должностными полномочиями, в получении взяток и легализации похищенного имущества. Главные же фигуранты дела, супруги Храпуновы, а также еще один из подсудимых Аяр Ильясов, сейчас проживают в Швейцарии. Чета Храпуновых покинула Казахстан больше 10 лет назад. Ранее они были арестованы судом заочно. Экс-акима гособвинение попросило приговорить к 20 годам колонии. На основании статьи 58 части 3 путем частичного сложения наказания окончательно определить наказание в виде 20 лет лишения свободы в учреждениях уголовно-исполнительной системы максимальной безопасности. Прокуратура просит лишить Храпунова права занимать должности на госслужбе сроком до 7 лет, а также лишить всех наград. Остальные фигуранты дела, похоже, могут избежать уголовного наказания. В отношении них гособвинитель попросил прекратить уголовное дело. В отношении подсудимых Заев, Бескультанова, Сапарова, Касымова, Камисултана, Исмуканова, Садыкпаева, Кармасакова и Мукаша прекратить на основании пункта 4 части 1 статьи 35 Уголовного процессуального кодекса в связи с течением срока давности. Согласно материалам уголовного дела, ОПГ незаконно отчуждала недвижимость из государственной собственности, после чего легализовывала имущество, приобретенное преступным путем. Причиненный ущерб превышает 250 миллионов долларов. Чету Храпунова, кстати, пригласили на последнее слово. Им нужно явиться в суд 2 октября. Учитывая, что часть подсудимых находится вне пределов Республики Казахстан и уклоняется от явки в суд, согласно статье 335-384 Уголовного процессуального кодекса Республики Казахстан, суд извещает Храпунова Виктора Вячеславовича, Ильясова Аяра Кадыровича, Храпунову Лейлу Калибековну о том, что они вправе явиться в суд 2 октября. В пресс-службе городского суда отметили, что 2 октября будет назначена и дата оглашения приговора. Анара Нуртазина, Игорь Волох, телеканал Астана из Алматы.